первая моя, первая моя команда была Воска, Воска-2, это город Вознесенск, уже этой команды нет. Мой тренер был Виктор Михайлович, пицца. Юношеские годы, потом, потом я перешел в Черкасские «Мафы» Это 2004 год, 2004-2005 год. Мы стали сразу чемпио, чемпионами первой лиги. Ну и потом я в Химике был. Лига вот сейчас пульса. А, то ты побывал во многих командах, ты уже Но... такую инфраструктуру знаешь понемножечко. Да, то... С... да, знаю. У меня еще тут брат просто играл ровно. Ну как он назывался о пульсаре? Что-что? Как, как он назывался от своей игры и об этой команде, о городе о команде? Очень-очень ну, хорошо, то есть тренера хорошие. Инфраструктура нормальная, то есть как до высшей лиги. во-первых, пульсар был в прошлом году в Суперлиге. Это тоже немаловажное. И перед, в этом году ставит тоже перед собой большие цели. Постараемся их оправдать. Я играл за клуб Верла. Ну, был в будущем составе и был в Суперлиге. В составе в Дубле я был лучшим бомбардиром. А в первой команде мне не давали играть много времени. Ну, сезон закончился. То есть, э, мне предложили ну, ровно перейти поиграть. То есть, вот так я оказался в этом клубе. Ровно. А, с, а о команде который мы будем в ближайшую игру играть в эту субботу в Луцке. Очень хорошая команда, очень сильно комплектована. Ну, мы все усилия прикладем, чтобы выиграть и доставить зрителям... Очень красивый угол. Ты знаешь кого-то из той команды? А? Знаешь кого-то из команды соперников? Да, Слузка, очень много. Виноградов, Каляев, Белоус. Очень сильные ребята. То есть, очень будет сильно интересно. Поливать а с ними. Не знаю. Посмотрим по силам. Почему ты решил поменять углеров на высшую лигу? Ну, во-первых, я 88-го года, уже 88-й год то есть не, не может играть в этом сезоне в дублирующем составе. Ну и я, высшая лига намного интереснее, тут играет много ребят посильнее, то есть уже, которые поиграли в Суперлиге, в других более сильных клубах и в Суперлиге. То есть высшая лига в этом году очень будет сильная.